Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня будем смотреть на кофе, что у вас на пороге. Так, много, конечно, событий тут показано. Информация общая. Я буду говорить это в каждом видео. Кому что не нравится, можете просто потеряться с моего канала. Я никого здесь не держу. Людям, подавая еще информацию бесплатную, и еще будут чем-то недовольны. Просто шок. Наглости людей не знает границ. Начнем с блюдца. Берите, пожалуйста, информацию частичную для себя, так как не у всех может все проиграться. Тут только частичную информацию берем. Кому нужны личные гадания, кто хочет полностью просмотреть свою ситуацию, кому нужны чистки от негатива, пишите на WhatsApp, записи ведутся. Так, тут, смотрите, сейчас на данный период времени, знаете, как замкнутый круг. Ну и вообще у нас как корзина прорисовалась, корзина, да. Во-первых, ждите гостей. Ждите гостей, к вам кто-то торопится. Кто-то хочет вас навестить, кто-то по вам соскучился, да, потому что здесь вот именно идет момент такой, да, что кто-то может прийти в гости. И вообще у вас сейчас какие-то есть трудности с деньгами. Простите. Есть ситуация, как-то она связана с какими-то бумагами. И вы находитесь как заложник вот этого всего, да, то есть вы должны то ли ждать этой бумаги, то ли ждать ответа какого-то. Что-то вы, да, вот как в ожидании находитесь чего-то. Ну, тут как замкнутый круг. Двое человек за столом, как у них какая-то договоренность идет. С кем-то я прошу прощения. Смотрите. Договоренность между двумя людьми. Это хорошая договоренность. Эти люди, они хорошие, да, они ничего не несут плохого друг другу. Но вот вы находитесь заложником в какой-то ситуации. Вот бумага, и ее очень сложно добыть, эту бумагу, либо какой-то запрос очень сложно, вот, ну, как бы получить, да, ответ на какой-то запрос. Очень сложно добыть, как будто какую-то бумагу важную. Знаете, здесь как кастрюля у нас прорисовалась, и кастрюля, она полная, с едой. Ну, то есть я как говорила, да, что вам придется, возможно, гостям что-то готовить. То есть тут в еде как бы, ну, может быть, что-то будете готовить, чай ставить, гостинцы там какие-то идут, то есть гости. Так, давайте мы все-таки посмотрим, что у нас тут в чашке. Так, в чашке. Ну, в чашке сами, да, видите, прекрасно. Резко будут меняться планы, касается вашей семьи. Во-первых, здесь очень медленно будут двигаться какие-то ваши дела. Улитка прорисовалась из-за какой-то женщины. Какая-то женщина просто... Она будет извиняться за вот то, что вот из-за нее будут какие-то ваши дела промедляться. Она будет просить прощения, да, но она, не скажу, что специально делает, но из-за какой-то дамы здесь прям как в ступоре вы будете, как бы как ваши дела, они будут как на месте стоять. Но дама у вас какая-то на пороге прямо. Лебедь черный. Разочарование в личной жизни. Возможно, это у женщины это и есть какое-то разочарование в личной жизни. Но тут резкие как-то планы вам придется менять резко. Во-первых, в этой дороге, да, я вижу, что препятствия могли бы быть, да, если вы пошли этой дорогой. Но тут резко прям
Вот эта дама как-то ворвется в вашу жизнь и резко поменяет планы ваши. Внутри чашки. Обратите внимание на цифру 5. Очень много змеек в этой чашке. Змеи, кошки. Обратите внимание, вот змея, она прям выплескивает свой яд, да, и прям язык высунула. Вот, видите, змейка. А вот здесь у нас кошка как прорисовалась. В вашей работе в ближайшее время будут такие люди, да, которые могут вам как-то навредить. Поэтому будьте аккуратны, да, чтобы ваши завистники слишком много не знали о вас информации, потому что тут идет как предупреждение. Здесь какая-то змея прям вот эту замочную скважину рвется, видите? Рвется, и она хочет узнать какую-то тайну или информацию о вашей работе, либо о ваших каких-то деловых вопросах. Но я могу сказать, что тут змея темная, поэтому она способна на подлость, поэтому будьте аккуратны. Так, дальше поехали. Вы недовольны как будто тем, что происходит сейчас на работе. Здесь прорисовался как чертик с рожками. Кто-то вот, возможно, даже применяет какую-то магическую силу на то, чтобы перекрыть кому-то финансовый канал. Я в прошлых видео тоже это говорила, да, и буду говорить, раз нам показывает это кофе. Причем в последнее время очень часто такие знаки у нас выходят. И именно по рабочим моментам. В личной жизни спад почему-то вообще какой-то идет. Как-то будете решать проблемы, связанные с недвижимостью, с домом. С недвижимостью, с домом. Видите, домик у нас тут прорисовался. Вот она крыша. Какие-то будут вопросы решаться у вас. С родственниками почему-то обрублены отношения. Я хочу сказать, что здесь вот опять у нас прорисовался фигурка чертика, да, как лицо чертика. У кого-то здесь есть родовое как проклятие. Опять-таки, я это обычно на личных индивидуальных просмотрах говорю, да, но я не люблю на общих гаданиях говорить. Но раз показала, значит, нужно вам такое знать. Так, дальше поехали. Берегите свою информацию от посторонних людей, потому что здесь человек в маске, видите, четко, что-то о вас вот хочет узнать. И этот человек, да, он сам же на свои грабли и наступит, потому что человек-змей, это, скорее всего, мужчина даже идет. Но тут идет вам вред через телефон, через, может быть, звонки, либо мошенники, да, могут как-то. Мужской пол идет тут. Этот мужчина на свои же грабли наступит, доиграется. Человек многих обманул и будет пытаться вас обмануть. Но змейка белая, у него ничего не получится. Более того, здесь ему придет наказание, потому что у змеи нету половины тела, как бы туловища, да, или как там называется. Наказание будет этому человеку, этому мошеннику. На сердце тут как тяжесть идет. Так. Новость получите. Опять-таки она будет касаться именно недвижимости. Так, друзья, вот такой у нас сегодня прогноз. Берите информацию только для себя, кому что подошло.